привет, дорогие друзья, с вами Нильсон, и сегодня я хотел бы рассказать вам о двух напитках, которые не купишь в России. Это Coca-Cola Life и Coca-Cola Cherry Zero, да, со вкусом вишни. Потом... В общем, вот, сначала, начнем сначала с Coca-Cola Life. Она необычайно м -м вкусная, она создана без сахара, так, чтобы люди с проблемами с толстым, ну, с ожирением могли пить, не знаю, там, чтобы не толстеть, в общем, вот. Вот. Так, сейчас мы его попробуем. Так, вот она зашипнула. Вот так. Выглядит на зеленого цвета. Тут у нас написано как травинка. Это означает, что из природных сурсов. Так. Вот. По цвету он отличается, в принципе, от колы. Сейчас мы попробуем по вкусу. По вкусу обычно Кока-Кола, только без сахара она отличается только тем, что она без сахара. Вот в чем главный ее смысл. Но все равно она есть у нее такой вкус колы, который вот И с сахаром. В принципе, в составе я прочитал тоже ее нету. Тут у нас 500 миллилитров, пол литра. Создана она в... Так, у нас кранты. Это у нас Швеция. В принципе, куплено там, там много из видов. В общем. В общем, вот. В общем, смотрите, в магазинах Швеции. Резервы. Такое как в России не называется. В общем, по упаковке. Ну как упаковки? По дизайну она не отличается почти от колы кроме того, что здесь написано большая вишня. В принципе, ее надо читать вот так вот, вот тогда уже. И получается, Кока-кола Черри Жерроу. Так, тут у нас написано 0 калорий. Вот тут вот, вот. Так. Ну, сейчас мы будем пробовать, в принципе, ее. Я ее никогда не пробовала. Сейчас первый раз буду. Создана тоже в Швеции. Такого не купишь в России. В общем, где наш стаканчик? Так, открывается она вот так вот, как обычная Кока-кола. Так, на запах. На запах вкусно. Ну, дает вишни немного. Так, на вкус. О, на вкус, конечно, это обалденно просто. Ну, знаете, мне как-то меньше нравится вот этот вот напиток, чем лайф. Ну, потому что там мало привкуса Кока-Колы самой. И просто слишком много, мне кажется, разработчики добавили вишни в напиток. Вкус вишни. Прям запах у него вообще такой вишневый прям. Ну, в принципе, вот и все. Смотрите наши следующие выпуски. Этот выпуск будет про доктора Пеппера Зеро. Вы узнаете еще про доктора Пеппера с чуть-чуть коньячком. Вот. С вами был Нильсон. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Для меня это очень важно. Поддержите меня хорошим настроением. В общем.